Как сделать встроенный холодильник таким же вместительным, как отдельно стоящий? Смотри до конца и подписывайся, у меня всегда очень полезно. Встроенный всегда выглядит лучше, а прятать вот так – плохая идея. Размещайте отдельно холодильник, отдельно морозильную камеру. При этом морозильная камера может быть и небольшого стандартного размера, который можете разместить в любом удобном месте, даже в острове. Ну или устанавливайте 2 холодильника встраиваемых. Это дешевле, чем один большой.